Если ты смотришь это видео, то у меня для тебя есть новость. Ты особенный. Мы, дети за пределами времени. Мы настолько привыкли к смене коллектива, что даже не обращаем на это внимания. Умеем собирать вещи в рекорд на короткие сроки. Мы научились находить общий язык со всеми. Никто не готовится к субботе так, как мы. Мы знаем то, что не знают другие. Мы всегда на передовой. Мы видим друг друга издали. Это звание остается с нами на всю жизнь. Нас можно назвать по-разному вечный пример, радость бабушек, несущая весть. Но это ничего не меняет. Да, это мы, дети пастырей.